Здравствуйте! Сегодня мы поговорим об одной проблеме, с которой сталкивался, наверное, каждый человек, которая часто встречается у людей. Эта проблема – это кашель. Как знакомо это чувство для людей, когда у тебя першит в горле, где-то дерет, что-то к тебя щекочет, и тебе хочется это выбить себя, выкашлять из себя, выдавить из себя, когда что-то тебя в грудной клетке мешает, и ты должен обязательно кашлянуть, прокашляться, выкашляться, чтобы снова нормально дышать. Это очень частая проблема у людей. Часто люди кашляют, и при этом при самых разнообразных заболеваниях. Чаще всего, конечно, это простудные заболевания, связанные с бронхолегочной системой. Это и простуды наши, это и бронхиты курильщиков, которые часто возникают у людей, которые курят. Очень часто кашель бывает проявлением аллергической реакции, когда идет какой-то аллергический процесс, который сопровождается выделением большого количества слизи и раздражением в дыхательной системе. Но давайте с вами сейчас разберемся вообще, что же такое есть кашель и как можно с этим кашлем бороться. Кашель – это защитная реакция организма, которая вводится следующим образом. Когда какой-то раздражитель раздражает чувствительные рецепторы в нашей бронхолегочной системе, срабатывает безусловный рефлекс. И тогда резкое сокращение диафрагмы и грудных мышц, оно приводит к толчкообразному сокращению легких и выдавливанию в виде вот такого толчка, кашлевого толчка, выдавливанию воздуха из бронхолегочной системы. И вместе с выдавливанным воздухом устраняется то, что и вызывает вот это вот раздражение. Вот такая сама по сути своей структура этого вот кашля. Но иногда, когда раздражение происходит дальше, когда есть воспалительный процесс, когда есть какое-то что-то, что мешает нормальному жизни человека, то тогда кашель становится навязчивым. Кашель может становиться при этом очень частым. Кашель может продолжаться некоторое время. Человек словно аж задыхается, закашливается. И кашель может беспокоить человека, даже мешая ему сну, то есть происходить даже во время сна. При этом вместе с кашлем очень часто в воздухе и в окружении выводится еще значительная часть и мокроты, это и частичек слизи. С ними вместе выводятся наружу и бактерии с вирусами, микроорганизмы, которые находятся в нашей дыхательной системе. И поэтому кашель еще можно поделить на кашель сухой, который просто человек кашляет, но оно как бы проявляется сухостью, условно дерет в горле, но при этом нету продуктивности, ничего не откашливается. А также бывает кашель влажный, при котором у кашля есть продуктивность, то есть при этом из бронхиальной системы наружу выводится какая-то часть мокроты, слизи, которая образовывается в результате патологического процесса. И кашель – это назойливое, неприятное ощущение для человека. Оно мешает ему жить, оно мешает ему нормально функционировать. И поэтому с кашлем нужно бороться. Как традиционно борются с кашлем? Прием разжижающих муколитиков, препаратов, которые они, в принципе, дают возможность кашель сухой перевести в кашель влажный. Возможно, какие-то согревающие процедуры, там по типу натирания или горчишников, которые чуть-чуть согревают и чуть-чуть уменьшают вот эту раздражительность, уменьшая проявление кашля. Возможно, блокировка самого рефлекса кашлевого на центральном уровне. Но эти применяемые меры, они не дают полноценного избавления от этой проблемы, и человек продолжает кашлять, и иногда этот кашель сопровождается у человека очень сильным мучением, неприятными ощущениями и может продолжаться значительное время. Одним из самых лучших вариантов побороть кашель, справиться с этой проблемой является прогревание. Но только не каждое прогревание может подходить для человека. Оборудование Nuga-Best состоит из материала, который называется турманиевая керамика. И это комбинация минералов, которые при нагревании дают такой вид тепла, который соотносится как один к одному с теплом человеческого тела. Длинноволновое, инфракрасное и биорезонансное тепло. Воздействие длинноволнового инфракрасного тепла на органы грудной клетки приводит к глубокому прогреванию даже тех органов, которые расположены внутри, и при этом происходит глубокое прогревание бронхиальной системы. В результате этого происходит расширение сосудов, и из-за улучшенного кровоснабжения улучшается продуктивность слизи внутри бронхиальной системы. Это превращает сухой кашель, который проходит приступами, в влажный, продуктивный, и при этом кашель у человека прекращается. Кроме того, воздействие инфракрасного тепла усиливает иммунитет, иммунную реакцию, иммунную защиту бронхиальной системы, что является фактором, прекращающим воспалительный процесс, который в дальнейшем приведет к устранению причины, которая вызывает кашель.
Кроме того, само по себе воздействие инфракрасного тепла приводит к успокоению нервной системы, успокоению нервных клеток. И тогда раздражения не настолько сильно беспокоят человека и не вызывают уже вот этого назойливого приступообразного кашля. Поэтому применение прогревания, оно приводит к тому, что у человека вылечивается заболевание, которое вызывает кашель, и при этом устраняется само проявление, сам кашель. Он перестает беспокоить человека, перестает быть таким назойливым. Кроме того, применение в дальнейшем турманиевой керамики, а именно магнитного поля турманиевой керамики, приводит к хорошему восстановлению после повреждения слизистой оболочки бронхиальной системы, что приводит к хорошему заживлению повреждения, и это приведет к тому, что не будет повторяться приступы кашля и не будет снова появляться вот этот симптом. Поэтому применение турманиевой керамики, инфракрасного тепла и магнитного поля, которое дает турманиевая керамика, это очень хороший вариант, как можно избавиться от такой назойливой проблемы, как кашель, который поможет человеку хорошо дышать полной грудью, полными легкими и не заботиться о том, что что-то помешает тебе дышать, что снова появится кашель, что снова что-то будет мешать, щекотать, беспокоить и не давать нормально жить и нормально функционировать. Я желаю вам дышать полной грудью и никогда не кашлять с помощью оборудования Nugabest.